Сегодня у нас в работе Лисян L9. Камеры 360 показывают с помехами. Что произошло? У клиента разбилась передняя камера, он ее поменял в другом сервисе. Потом ему сказали, надо менять камеру в правом зеркале и в крышке багажника. Все поменял, но лучше от этого не стало. Мы сняли бампер, сняли переднюю камеру. Смотрим по номеру, какая здесь камера стоит. И эта камера оказалась от рестайлинговой версии. Проверили по каталогу, в дорестайлинге должна стоять вот такая камера. Поэтому берем нужную нам камеру и ставим на этот автомобиль. Вот, все работает. Камеру починили.